Реакция на взрыв Керченского моста. Какая будет реакция? Ох. Ну, я вам хочу сказать, смотрите, все, вода, да, по пятерочке кубков у нас большие переживания, десятка мечей, это нож в спину, то есть будет очень серьезная ответка, прям такая, которую не ждали и не думали, да, ну и по королеве мечей очень изобретательная какая-то будет, ответка будет, Да, по королю мечей очень военная такая серьезная ответочка. Всем нам мира и терпения.